Здравствуйте, дорогие подписчики. Так, сейчас я на даче. И у нас тут камин, а перед ним кошечка. Так, сейчас мы снимем маленькое и чудесное. Вот какие мы. В камеру смотри. Хорошая кошка. Кошка перед камином. Вот, на всякий случай сейчас, если кто-то захочет это нарисовать. Вот, этот кадр можете как-то это заскриншотить и нарисовать. Так, кошечка. Ну как ты, маленькая? Кстати, мне мама рассказала, почему мы считаем кошек милыми. Научное объяснение, между прочим. Потому что они у нас ассоциируются с младенцами. А младенцы милые, потому что маленькие и смешные. Кошки милые, потому что тоже маленькие и смешные. Теперь вы знаете немножко больше. Маленькое и смешное. Маленькое холёсие. Ой, спать хочет. Ладно, ролик будет короткий. Так что те, кто ждали длинного и душевного ролика, извините. Всем счастливо, всем удачи, всем пока.